7 июля этого года э, женщина обратилась в подрайон э, к участковым э, полицейским и сообщила о том, что э, ранее неизвестная женщина нашла э, по объявлению информацию, выложенную ее о услуг в качестве няни и оставила ребенка. Это было 19 июня этого года. С этого времени мама ребенка не, не появлялась, и к ребенку никаких, скажем так, своих... никакой информации о маме, о, маме, о маме этой не было. Две недели ребенок прожил у няни, после чего няня обратилась в полицию. В основянском, вернее, в Слободском отделе полиции это, это происшествие внесено в журнал единого облика информации. И сотрудниками ювенальной превенции были приняты меры к поиску мамы, либо, а также установлению каких-либо родственников. Также 8 числа было направлено письмо в службу по делам детей для того, чтобы обеспечить социальное сопровождение этого ребенка. Ребенок был помещен в 24-ю больницу города Харькова. На сегодняшний день, учитывая то, что в течение двух недель принятые меры пока что не дали положительных результатов. Данное происшествие было внесено в единый реестр досудебных расследований по признакам уголовного правонарушения, предусмотрено статьей 166 кодекса, Уголовного кодекса Украины. Это злостное невыполнение родителями своих обязанностей по уходу и воспитанию детей. На данный момент принимаются максимальные меры для установления мамы, а также каких-либо лиц, кто что может, кому что-либо известно о судьбе этого ребенка и о родственниках этого ребенка. Ребенок в отличном состоянии здоровья, он не нуждается в медицинском, скажем так, уходе либо обеспечении, поэтому на данный момент я так думаю, что служба по делам детей решается вопросу о помещении этого ребенка в детский дом до установления родителей либо родственников, кто может быть, кто может взять опеку над этим ребенком официально.